Добрый день, дорогие друзья! Приветствую вас на моем канале. Сегодня у нас субботний день и у нас ярмарка. Погода замечательная, солнышко плюс 19, но на солнце, как вы знаете, намного лучше. Сейчас посмотрим, что продают уже в середине Вересня. Какие цены интересуют овощи, картошка, бурячок, морква. Ну, погнали. Людей полно. Перчик 20, 45. Цветная 60. Ой, пробачьте. Людей богато. Толкаемся. Баклажаны 25, помидоры 35, огурцы 40, ой, 60. Баклажаны 35. Перец тоже вроде бы 35, да? Перец. Да. да. Макин тоже 20. Парижанка 35. 15. Сливы 50. Творожок по 140. А тут что? Здесь хлебушек вкусненький. Зелень по 20. Ну, сало 180. Вот картофель. А почему у нас яйца? Яйца 52, 41, 38, 46. А здесь черга домашние. И огурчики. и полуница. Потом... Да, огурцы золотые по 90 гривен. Да, даже 160. Ага, ковунчики 18. Ковунчики 18. Помидоры 70. А сколько 70. А сливка 50. А чеснок 150. цибуля 25. Это хорошо. А Виноград 140. Сильно жидкие надо. Огурчик 20 гривень Перец красавец. Что это за цена по 20 гривен? Баклажаны 45. перец красавец. Перцы 40. Червоный, гарный. Желтый 40 гривен. Людей много. Так сложно подходить. Вот тут свободно. Посмотрим. Кардинал 110. Кишмиш 110. Парижанка 30. Нагрелся. Фиалки вот продаются. Красивые. Фиалки красивые. Я вас не пам'ятаю, але що шо... ну, в... в нього ще й чорномази в нього бароніли. Запаха місяці бо воно. 30. Венеральська 300. Як починають їсти траву, вони поки не молодці, вони зі Ось Отакі 15-20. Я

Иришка. Да, да, да. Это ее человек. Иришка. Не Иришка, а Алена. Самое дешевое из овощей это перец и помидоры. Так, ищем картоплю. Картопля будет в самом конце. Ну, с мясом все понятно. Ну генеральское сало 300 гривен, красивенное такое. Очень Ну а самое дешевое сегодня мы по по 150. А потом позже будет 55 яйца. А это перепилка. Ой, моя любимая халва 130-115, 130-145. Молодняк 30 яйца 45-44. Солнце яркое. Что я снимаю, не бачу. Вот помидоры домашние. И перец, и огурцы. Вот кавунчики подорожали. Супер Николаевские, 16 гривен. Чуть на меня зонт не упал. Слива 30 гривен Красивенная. 30. Дыня. Почем дыня? 45 гривен. Дыня 45. Мед. Вот картопля. 25 гривен.

Подходи. Да, хай. Ой, стейки. Что вам предложить? Ой, нет. А вы... так и почем у вас? 120. 120. Красота. И почистят, и пожарят все условия, только покупайте. Карасик стоит 90. По 90 он такие мелкий, А по 100 он более мелкий, да? Короб 150. О, какая красивенная. По 100 гривен виноград бачу. И, вот картофельный рай. По 25. 25. Красная цена 20 нету. Ну, гарно.

а маленько по 18 вот мы нашли. Сейчас будем брать. Людей море с дач вернулись. Школа началась. Давно не было так много людей. Да? Ну и школа, и дачи, и все. мяско уже им разрешили продавать. Тут те выходные разогнали. Вот мед твой любимый. Смоковики 25 кукурузные подушечки. нормально взяла по 18, Отличная картошка у тебя, конечно. Ну все, друзья, спасибо, что смотрите меня. Прощаюсь с вами. До новых волнующих встреч. Встретимся в следующем видео.